Но это еще не все. На случай, если повязка по какой-либо причине не подходит или как-то доставляет дискомфорт, есть замена – маска. Стоит она подороже, но эффект интереснее будет. Как заявляет производитель, она не просто прерывает храп, но и со временем помогает от него избавиться. Конечно, с трудом в это верится, ну а вдруг? Кроме того, маска коннектится с смартфоном и позволяет отслеживать качество сна. Если честно, с принципом работы я так до сих пор и не разобрался. Слишком много заумных словечек, непонятных обычному человеку, но вроде как суть в вибрационных импульсах. Всего здесь их 36, и маска сама определяет, какой послать в зависимости от интенсивности храпа. Как говорится, сложно, непонятно, по-китайски, в любом случае я бы рискнул.